Как думаете, хватит этого вот? Насколько? На да, ну я не знаю, насколько. Это ж на детей вот, его Ну а у вас здесь магазины работает, вот, работают, вот тоже. А не выплаты нет. есть, пенсии получаете? Пенсии получаю, да. Нормально так, ну. Но... А почему пришли, решили прийти? Потому что меня попросили. Пенсию мы начали получать. Один... Угу. Вот. А остальные еще? Свет, магазины, тепло, Но все это есть. Это все у нас Мы без проблем. Прав... Прав... Благодаря нашей станции ну, у нас и тепло, и вода, и свет. Выключай иногда, свет там иногда было такое, но это ненадолго. газ было перебили, когда... Ну а вы вот пришли э, сюда, ну, помощь получить. Э... Это, дети, это у меня одиночка. дочка, мать одиночка. Угу. Вот, и я Где за ней... Детские, не детские не платят, дож... да? Нет, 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 нет. нет. Это гуманитарная помощь предназначена для людей, которые пострадали в результате военных действий на Востоке. Многодетных, беженцев, сирот, людей, которые просто не имеют средств для существования. Мы слышали о том, что многие люди не получают зарплату, по 7, по 4 месяца пенсии, пособий. Многие люди вообще без средств к существованию. Это гуманитарная помощь не от правительства, не от олигархов, не от бизнесменов. Это простые люди, верующие люди с разных церквей, как я уже сказал, с разных деноминаций, с разных городов, которые просто пожертвовали свои деньги. На эти деньги были закуплены продукты, продукты питания, медикаменты, памперсы, другие необходимые вещи, констовары, обогреватели, и другие вещи, но, которые необходимы людям в это, в это время. Пленка для за, закрытия окон. Люди очень благодарны, люди многие со слезами на глазах просто благодарят, потому что для многих это большая помощь. и для некоторых это вообще единственное, в некоторых районах люди говорят, что это единственное, кто привозит им такую подобную помощь. Церковь, она вне политики, мы не участвуем и не становимся на чью-то сторону. Мы Помогаем людям, тем, кто в беде. Если есть возможность оказать помощь, нуждаемся, мы просто оказываем помощь. Независимо от того, русские это украинцы, белорусы или на чьей они стороне.